Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы. С его безоблачной погодой нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и стольких на земь положила, что 20 лет и 30 лет живым не верится, что живы. А к мертвым, выправив билет, все едет кто-нибудь из близких и время добавляет в списки еще кого-то, кого нет, и ставит обелиски. Вечная слава герою, вечная слава, вечная слава герою, слава герою, слава. Но зачем она им, эта слава, мертвым? Для чего она им, эта слава, павшим? Все живое спасшим, себя не спасшим. Для чего она им, эта слава, мертвым? Если молнии в тучах заблещет жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, солнце пустые глазницы не брызнет, знаю, песня тяжелых могил не откроет, но от имени сердца, от имени жизни повторяю, вечная слава героям. Их бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои, те, что погибли, павшим, вечная слава. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечную славой мгновенная смерть.